Привет, дорогие друзья, снова я, Егор Цыганов, и сегодня это как бы, я снимаю 4-ю серию моих приключений. В прошлой серии, по-моему, мы пошли в ад, я уже не помню, давно просто не играл. Просто были некоторые проблемы, я записался на курсы плавания, и теперь, в принципе, достаточно долго проходил по врачам. Стойте. Проходил по врачам, в смысле, проверяться. Не в смысле, вы сами поняли. Так, в принципе, с чего мы остановились? В прошлый раз, мы изучали ад. Мы упорно изучали ад. Тауномикон, гномы. Да блин, я не хочу. Это что такое? Нет. Так, ребят, я продолжаю. Так, давайте. Я думаю, надо улучшить нашу лачушку, но я сделаю это после, в принципе. Хотя... Блин, я дерево не взял, походу. Ну-ка. Конечно. Так, давайте за место песка душ возьмем. Песок душ мне все равно вообще не нужен никак. Никаким боком. А вот деревяшки мне достаточно сильно будут нужны. Блин, зафиг мне вообще лук. Так, все, у меня есть поле для склада. Кстати, помню, мы остановились в прошлый раз на том, что я пытался добыть эти осколки. Так, осколок прожорливости мне достаточно будет сильно нужен. Отправляемся же мы в ад. Кстати, скажите, мне лучше играть со звуком, чтобы эффекты были, там, возможно, музыка, то есть, общую громкость включать на где-то 18-15. Или по-обычному. По мне вот лучше включать. Ох, блин, ребят. Точно. Килл. Просто я помню, я строил путь. И исследовал крепость именно. Па-па-па-пам. Здрасте. Нет! С него сколько не выпало? Иди ты. Вот что-то мне... Охо! Нет, серьезно. Я непобедим! Я Дэдпул! Надо как-то какой-то туннельчик, так сказать, построить. Я не знаю, но чтобы я не падал. Ну-ка. Нет, тут уже не подойдет. Мне просто чисто, чтобы вот сюда вот именно прыгать. О, так.
Нет. О, кристалл. Твой кристалл мой. А ты уходи. Нет, нет. Кристалл. Кристалл у меня. А это что? А, я уж подумал, что... Что это было? What the... What the fuck? Ребят, что это было? Так, сколько у меня уже? 3, 2, это уже 5. И мне нужно для... Да, стукнись наконец. Лаги. Я думаю, я сейчас сохраню побольше сердечек. Блин, выглядит красиво. Гасты. Да блин, уйди. Молодец. Блин, гасты. Оу. Плоть. Посмотрите. Так, гнилая плоть, еще банки ядовитого чего-то. А, помню, плоть самая бесполезная вещь в этом моде. Блин, я так и думал. Ребят, те места, в которых мы были, заселяют свинозомби. Это... Там мне нужно какое-нибудь укрытие построить. Так, что это? Крепость. Крепость. Нет! Нет, нет. Давай помиримся. А? О, спасибо, что вы такие мирные. Сейчас покину удар в спину и все. Так, все мирные, да? Вы мирные? Да ты! Кто ты? Кто ты? What the fuck? Да, но осколков у меня не прибавилось. Да, кстати, еще я так долго не выпускал видео, только потому, что, ну, понимаете, в принципе, я обновлял драйвера, и это как-то сильно затянулось, если честно. Вот. И обновил я еще не все драйвера. What the fuck? Посучка, что это? Мне кажется, или он нацелен на меня напасть? Язык фу! Даже демоны не устоят перед вами. Ну, на какое-то время, в смысле? Огненный порошок. What the fuck? Фу! Фу! Мерзко. Ну-ка, а вот это... Тлеющая трава? Ну... Сейчас, прикиньте, снова загорится. Я, если честно, удивлюсь. Можно, если я... Нет. Нет, пожалуйста. Блин. Мне лучше поскорее уйти отсюда. Куча травы. Куча травы. Блин, что это?
Ребят, напишите, что это в комментах, пожалуйста. Я просто жажду узнать, что это. А вдруг он хранит какие-то полезные мне руды, типа кучу огненных кристаллов. Я возрадуюсь, если честно. А! Нет! Нет! Пожалуйста! Все, сейчас не буду ставить на паузу. Правда, говно. Шутка. Что это? Висп? Эй, Висп! Висп! Блин, ребят, я... Офигеть! Какие они красивые! Виспы! Виспы, виспы! Идите сюда! Идите! Ну и идите вы! Сюда! Блин, по-моему, я тут пошел, да? Или нет? Блин, крепость... Крепость. Так. Висп! Висп! Висп, висп, висп. Висп. Пожалуйста, сюда иди. Хопа. Ой. Я понял, ты опасен, я ухожу. Хотя, если честно, он мне мало достаточно выносит. Всего лишь 5 сердечек за один удар. Шутка. Блин, у меня уже нет еды, блин. Точно. Вот, странно. Теперь я не потеряю это место. Ребят, офигеть. Серьезно? Блок улья, в смысле? Это типа не камень? Чего? Ты... Что-то мне подсказывает, что если я заберусь на него, будет худо. Блин, ощущение, как будто... Вы ведь тоже это слышите, то, что... Вот это вум-вум-вум-вум-вум-вум. Медовые соты. Опа! А это что? Мед! Блин, странный мод. Чего? What the fuck? Так, ребят, я поставил музыку, поскольку... What the fuck? А ну кыш отсюда, мед. Проклятый мед. Ого. Спасибо, медик. Только можно больше не пьянить меня. Блин, а что из них делается-то? Я так и не посмотрел. Ага, блок медовых сот. Его, блин, можно пожарить, что? А поесть можно? Поесть нельзя, ну...
Да, пчелка! Да, я рушу все, что ты сделала! Блин. Блин, это странная штука. Но этой вот дряни я немного возьму. Не сейчас, конечно же. Реально странное место. Стоп, что? Я... Ай! Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Нет, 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 пожалуйста, пожалуйста, вот, вот, свинозомби, спаси меня. Лагает очень сильно. О, как лагает. Все. Так, из них, по-моему, можно ведь что-то создать. Железо у меня, блин, навалом. А у ведьмы? Суп что? Как мне добыть этот суп? А, то есть он вообще никак не добывается? Класс! Так, скину я все эти предметики. Так, я не знаю, ребят. Давайте попробуем скрафтить. Ладно, я вообще ничего вообще не понимаю. Ладно, в принципе, если вам понравилось видео, можете подписаться на мой канал, поставить мне лайк и оценить этот видос, поставишь свой коммент. Блин, я это уже говорил. В принципе, ну, всем до свидания, всем пока.